Периодически в комментариях к видео возникала эта тема, и мы решили посвятить ей полноценный видеообзор. DuckDuckGo – приватный поисковик и браузер. Посмотрим настройки, основные функции, ну а стоит ли переходить на него полностью, вы уже решите сами. Но сначала хочу напомнить, что ваша поддержка в виде лайков, комментариев и подписок очень важна для продвижения канала. Это помогает YouTube показывать наши видео большему количеству людей. Большое вам спасибо. И да, также мы открыты для коммерческого сотрудничества и с удовольствием рассмотрим ваши предложения по партнерству. Ссылка на контакты в описании. DuckDuckGo – это поисковик и браузер с упором на конфиденциальность пользователей. Как заявляют разработчики, DuckDuckGo защищает ваши данные, а не собирает их. Звучит очень громко, но в пользу этого можно привести факт, что в известном приватном браузере Tor этот поисковик используется по умолчанию. Мне кажется, интересная деталь. Поисковик появился в 2008 году. Среди прочего, компания подчеркивает, что их поисковая система никогда не хранит историю запросов и существует за счет показа контекстных объявлений на основе текущего запроса, а не персональных профилей пользователя. Поисковая система не сохраняет историю запросов и не отслеживает личную информацию. Это значит, что она выдает результат, основываясь на самом поисковом запросе, без учета того, сколько вам лет, ваш пол, что вы искали раньше, какие сайты посещали, на какую рекламу реагировали и прочее. Заходим на стартовую страницу. Минималистично и привычно. Хотя, что еще придумаешь для стартовой страницы поисковика? В правом верхнем углу меню настроек. Посмотрим, что там есть. Он сразу предлагает скачать свой браузер. Кстати, встроенные функции браузера блокируют рекламные трекеры и куки, чтобы ваши данные не передавались третьим лицам. То есть он не создает ваш цифровой профиль, чтобы предлагать вам поисковую выдачу на основе дополнительной информации о вас. Спойлер, о браузере будет позже. В настройках мы можем выбрать предпочтительный регион и язык интерфейса, который может отличаться от браузера. Далее определить уровень безопасности поиска. Вот, мне нравится пункт «Скрыть ИИ-картинки». Можно исключить их из выдачи. Актуально, но вполне возможно, что работает только с очень очевидными примерами. Далее отключить рекламу и много знакомых настроек для вашего удобства. Само собой, можно настроить внешний вид, я на этом останавливаться не буду. Интересна другая вкладка «Настройки конфиденциальности». Первое – «Get-запросы». Если эта функция включена, то запрос будет отражаться в URL. Вот так это выглядит. Самый простой пример – можно сбросить ссылку на эту поисковую выдачу кому-нибудь. Если отключить, то ничего отображаться не будет, и ссылка будет бесполезна. Можно выбрать, как воспроизводить видео – на стороннем сайте, в поисковике или я, наверное, сам решу. Сам решу. Перенаправление. Основная цель – не допустить, чтобы сайты, на которые вы переходите, узнали, какие именно поисковые запросы вы вводили в DuckDuckGo. И есть еще AI-инструменты. Кроме помощника с поиском, есть интересная функция «Анонимное общение со сторонними чат-моделями». И все эти настройки можно сохранить в Cloud Safe. Что это такое? Можно прямо подробно тут почитать. Благодаря этому можно их переносить, восстанавливать даже после удаления куки-файлов, ну или делать несколько наборов настроек. Жмем «Сохранить» и вводим парольную фразу. Все. Данные потом можно будет удалить одним кликом. Давайте теперь посмотрим AI-инструменты. Пишут, что здесь есть GPT, Claude, Mistral и Llama. При этом модели не учатся на ваших диалогах. Их можно выбрать в левом верхнем углу. На данный момент вот список доступных моделей. GPT-4o Mini, 5 Beta и другие. Обратите внимание, в кратком описании только первая модель может работать с изображениями. Для всех же моделей доступны дополнительные настройки. Здесь можно выбрать стиль и длину ответов, выбрать роль ассистента и вашу. Все это будет влиять на стиль отображения ответов и смысловые акценты. Плюс можно еще дополнительно прописать ваши предпочтения, а также выбрать имя для себя и для модели. Мила. Ну и в завершении один и тот же вопрос. Лучший поисковик. Провокационно. Сначала DuckDuckGo, и вот результаты. А теперь Google.
Выводы делайте сами. Но есть ложка дегтя. По отзывам, не всегда поисковая выдача может быть релевантной. DuckDuckGo также можно установить как расширение в браузер, которым вы пользуетесь. Он есть в официальных магазинах. Ну а если вы готовы сменить привычный вам браузер, то следующий шаг — полноценный браузер DuckDuckGo. Он ориентирован на приватность пользователя, доступен на Android, iOS, macOS и Windows и представляет набор автоматических защит по умолчанию. Какие? Давайте сразу и посмотрим. Ожидаемо, по умолчанию разработчики оставили свой поисковик. Далее автоматически включена защита от отслеживания онлайн. Блокируется реклама, сторонние трекеры, отслеживание по отпечатку и многое другое. На стартовой странице, кстати, есть статистика по тому, как с этим справляется браузер, и можно даже посмотреть подробно. Защита от угроз. Здесь также включены предупреждения о мошенничестве и фишинговых и вредоносных сайтах. По возможности браузер обещает оградить нас от всплывающих окон куки-файлов. Защита почты. DuckDuckGo Email Protection. Это бесплатный сервис, который работает как посредник. Письма сначала приходят на ваш адрес duck.com, очищаются от трекеров, а затем пересылаются на ваш обычный почтовый ящик. Чтобы включить, нужно будет создать свой ящик на duck.com и указать свою существующую почту. Но это работает только в том случае, когда вы используете ящик на duck.com для регистрации на каком-нибудь сайте или в переписке. И есть возможность приобрести платную подписку. Предлагает, конечно, попробовать бесплатно сначала. И если посмотреть подробнее, то принципиальное отличие — встроенный VPN, передовые модели AI, противодействие краже персональных данных и спаму. Стоит это удовольствие $10, но с оплатами могут быть проблемы. Далее очистка данных. Можно выставить параметры так, что все будет удаляться автоматически при закрытии браузера. Естественно, можно подстраховать себя предупреждением перед этим. Окно Fire Window. Это такой режим просмотра страниц, в котором данные изолированы от другой части браузера. Нет локальной истории, и можно войти в другую учетку, например. Ну и когда вы его закроете, все удалится. Вот можно поставить этот режим по умолчанию. Огнеупорные сайты. Что это такое? В браузере есть функция Fire Button. Она находится в правом верхнем углу. С ее помощью можно и Fire Window вызвать и быстро удалить данные всех сайтов, посещенных в текущей вкладке или окне. И вот огнеупорные сайты — это исключение. При нажатии на кнопку их браузер трогать не будет. Удобно для важного. Еще из интересного. Пароли можно сохранять через встроенный менеджер или Bitwarden. И проигрыватель Duck Player. Он позволяет смотреть YouTube без таргетированной рекламы и влияния просмотренных роликов на рекомендации. Искусственный интеллект также доступен. Ну а в завершении закладки, избранные и пароли можно импортировать из старого браузера, чтобы удобно переехать в DuckDuckGo. Конечно, этот браузер не блокирует все. Есть сценарий исключения. Я бы не рассматривал его с позиции, чем он лучше других известных приватных браузеров. Просто это еще один в коллекцию, а какой удобнее для использования, решать только вам. На этом все. Пожалуй, в современном мире самое главное — оставаться людьми. Во всех смыслах. Александр Рыбаков, Теплица социальных технологий.